Давайте. Так, ну что, молодые люди, по направлению носа нашей лодки сейчас как раз присутствует остров, который называется остров Птиц. Я думаю, сомнений в этом у нас не возникнет. Почему? Потому что почему-то вот среди многих одинаковых островков птицы облюбовали именно вот этот остров. Тем, кому места под гнездовьем на острове не хватает, гнездятся на соседних, на ближайших островках. Вот здесь вы можете увидеть как раз достаточно большое количество гнездовий пеликанов. Пора дать прикол. Смотрите, большие птицы черные с раздвоенным хвостом, это как раз фрегаты называется. У самцов на шее присутствует красный мешок, самки в основном имеют белую голову. Пеликанов, я думаю, узнает каждый.